воспоминание, скованное одной тенью. Все началось с припоминания. Припоминание твое немного будоража, дорогу расчищало мыслью, мело во всевозможные пределы, рисуя тени по бокам. Они ж за них цеплялась, пыталась оживить. Они ж конфузливо сопротивлялись такому воспроизведению, как будто понимали в том нелепость и непристойность положению дел. Припоминание рождает повторение, горцует копией вторично, и замещение есть худшее зол. Кто хочет быть вторым, десятым, пятым, стирает предыдущее. Да быть вторым себя и то никто не хочет, ну и не может. Вот и завис поступок в межвременье. Не в силах повторение запустить, не в силах обновление запустить. Припоминание.